Яша, раньше тебе микроволновка готовила еду, а сегодня мои петарды ее приготовят. Кожаный, ты кого пугаешь? Я твою петарду в руках держал. Корсар 10 под микроволновку. И это, по твоему мнению, мощные петарды. Корсар 12. Ну что, Яша, как тебе Корсар 12? С него и надо было начинать. А то ты со своими прелюдиями. Ну что, добьем микроволновку? Волкодав. Классные у вас петарды в русском фейерверке. Как мне купить такие? Переходи в наш телеграм-канал по ссылке в шапке профиля.